Здравствуйте! В этот зимний день мы решили подышать свежим воздухом. Выбрались в лес, на берег водоема и хотим испробовать некоторые методы выживания в лесу. Это ночевка без палаток, используя теплоотражающий навес, а также таежный костер под названием Надья. И расскажем свои ощущения. Итак, вперед! Здесь сейчас мы будем делать навес, в котором мы будем ночевать, а напротив него мы разведем непосредственно костер Надья, который в течение ночи нас должен обогревать. Строим дом с Анжеликой Фроловой. Ну так-то так. Все. Ну видишь, какая? Прям хоть этот. Он тут не хочет подрываться. Нет, так я не думал эту брать. Ты хочешь это использовать? А чего ж нет? Сказал 2 метра, я думал с этой частью работать. Ну давай. Не, ну такая. Она вот здесь вот сидит. Не, она уперлась. Так. Это я думал где-то. Смотри, Олег. Вторую где-то вот тут, вот так разрубать. Ты же его 2 метра, можно меньше. Нужно вот здесь вот где-то. Сейчас мы делаем каркас для навеса из таких средних бревнышек диаметром где-то от 5 до 7 сантиметров. Вот. И при этом мы закрываем полностью верх и 2 стороны, да, чтобы не продувалось и чтобы тепло, которое будет поступать оттуда, оно никуда не уходило. На каркас мы позже будем обшивать либо лапником сосновым, который здесь присутствует, ну, либо вот рогозой и камышом, который есть в данный момент на берегу водохранилища. Это будет вход
да, в навес. А перед входом будет, как я уже рассказывал, таежный костер, который долго горит, долго держит тепло, под названием Надья, который делается из больших бревен. Ну, скоро вы это увидите. Вот мы пошли искать накрытие для нашего навеса. Это могут быть небольшие хвойные ветки от елок, нижние, которые можно обрубывать, от этого дерево не страдает. Вот. Также мы наберем еще бересты для разведения огня. Да, вот видно, что в настоящих березах есть береста, которая очень хорошо горит, и она отслаивается от самого дерева довольно легко. Плюс еще есть трава под снегом. Она довольно сухая, поэтому мы ее тоже будем использовать для разведения костра. Даже зимой под снегом можно найти довольно сухую траву, благодаря которому можно разводить костер. Ну вот мы заканчиваем наш навес. Мы все-таки решили поверх вот этих веток накрыть тент, чтобы и влага не попадала вовнутрь, и тепло не уходило. Ну, вы дальше все увидите сами. А вниз мы будем стелить камыш. Вот, и пока суть до дела, пока готовится ночлег, готовится костер, опять же по финскому типу. Это из 3 бревен, на которой мы сейчас будем варить горячую еду, потому что довольно холодно. И надо поесть чего-то горячего. Ну, вот такой навес получился. Вот. Ну, дальше будем продолжать. То есть к этому всему нужно еще сделать обогрев. Ну, вот сейчас мы его будем
сооружать. Отдельно будет у нас костер по финскому типу для приготовки пищи. Да, Поджигаю. да. Вот. С помощью кресала. Да, сейчас как бы. Ну, как мы говорили, береста Делает вещи. да, очень сильно помогает в разведении костра. Ну, да, вот наш навес готов. Разгоряется надья. Но она еще пока не завершена, она только накаляется. Вот уже утро, мы переночевали в лесу. Ну, скажу так, мы сделали пару ошибок, из-за которых мы все-таки не смогли ощутить всю специфику данного костра надья и этого навеса. Навес получился очень большой, с очень пологой крышей, из-за чего он не отражал тепло, как мы надеялись. Вот. А сам костер мы разместили далековато от навеса. Из-за этого много тепла терялось. Нас немного выручила вот эта клеенка, которая пропускала тепло вовнутрь, но при этом не давала проходить холоду. Вот за ней ощущалось так довольно комфортно. Ну, будем работать над ошибками, будем рассказывать вам дальше специфику различных методик, различных костров, навесов. Смотрите нам дальше. Пишите в комментах под этим видео. Всего вам доброго. До новых встреч.